Здравствуйте, уважаемые наши пациенты, здравствуйте, уважаемые зрители. Сегодня у нас 11-й эфир, и с нами сегодня наш профессор-нейрохирург, его зовут Чин Дон Сон. Во-первых, я хотела бы поблагодарить, 시간을 내주셔서 감사합니다, 교수님. 많이 바쁘실 텐데, так как он является специалистом-нейрохирургом, у него всегда, конечно, сложные операции, какие-то процедуры. спасибо огромное, что он выделил время. 교수님 먼저 이야기 시작하기 전 간단하게 자기소개 부탁드려도 될까요? 네, 안녕하세요. 저는 신동성이라고 하고요. 신경외과에서 근무를 하고 있습니다. 그리고 저는 주로 뇌혈관 질환을 치료하고 있습니다. Здравствуйте, меня зовут Чин Дон Сон, я являюсь профессором отделения нейрохирургии, и я занимаюсь эндоваскулярным лечением проблем, связанных с сосудами головы. 교수님, 얼마 전에 좀 1년 동안 다른 데 갔다 오셨잖아요. 외국에 나갔다 오셨는데, 그럼 혹시 어디에서 뭐 하고 오시는지 한번 물어보실까요? 제가 한번 더 얘기할게요. Совсем недавно наш профессор был в течение года на стажировке за рубежом, поэтому я спросила, где он был и чем он занимался, потому что многие пациенты интересовались всегда, поэтому будет возможность лично услышать от профессора. 네. 미국 플로리다주에 있는 플로리다 유니버시티에 가서 그쪽 신경외과에서 1년 동안 이제 연수를 하고 왔고요. 거기서 좀 이제 새로운 어떤 치료 방법이랑 그다음에 이제 새로운 기술들 같은 거를 조금 더 보고 이제 좀 연구하고 왔습니다. В течение года он находился в университете в штате Флорида, занимался изучением новых методов лечения, которые сейчас используются именно в нейрохирургии. 교수님, 그럼 혹시라도 제가 개인적으로 많이 알고 있는데 교수님 뭐 여행도 많이 좋아하시고 뭐 카자흐스탄, 러시아, 키르기스탄까지 갔다 오시는 걸 알고 있는데 그럼 혹시 그 나라 요리 중에서 뭐 좋아하는 음식이나 이런 거 있으세요? Наш профессор часто по работе, и вообще он очень любит путешествовать, бывал и в России, в Казахстане, в Кыргызстане, поэтому я задала вопрос, есть ли блюда, которые ему нравятся, потому что он очень гурман, известный. 그러니까 다른 것보다 이렇게 좀 쌀을 이렇게 좀 많이 음식으로 사용을 하시는 것 같더라고요. 이쪽에서. В отличие от других стран, как ни странно, в рационе очень часто используют рис, то есть очень много блюд, где за основу именно рис используют. 네, 그래서 근데 이제 쌀이 들어간 음식들은 대부분 다 잘 만든 것 같고 맛있었던 것 같아요. Вот большинство блюд, где используется именно рис, ему очень понравилось. 그럼 혹시라도 요리 이름 기억 안 나시죠? 음식 이름은 기억을 못 하겠어요. Спросила, может быть, он помнит название какого-то блюда, к сожалению, наизусть не помнит, но эти блюда были очень вкусные и ему очень понравились. Кстати, я лично являюсь, я обожаю этого профессора, потому что у нас в клинике больше 200 профессоров, и среди них он является самым стильным, на мой взгляд. Мне нравится его стиль одежды, стиль поведения, очень отличается, то есть от стандартного поведения кореецов. 제가 교수님 옷 스타일이나 이렇게 좀 죄송하지만 좀 생각하시는 스타일도 좀 보통 한국 분들과 많이 다르다라는 좀 것을 많이 좀 네. 칭찬하고 너무 놀랍다라고 말씀드렸어요. 진짜요. 우리 생각하는 외국인들이 보는 그런 네. 한국 그런 스타일이 네. 완전 다르세요. 좋게 봐주셔서 감사합니다. Простите, просто это была единственная возможность похвалить его, потому что, к сожалению, он всегда занят, не так часто есть возможность увидеться с ним. Вы знаете, прежде чем начать наш эфир, мы, естественно, у нас очень много вопросов, поэтому мы заранее подготовили все вопросы и передали профессору, поэтому он подготовил презентацию, и вначале он расскажет, а потом у нас уже, если какие-то дополнительные вопросы, мы ему будем задавать. 제가 일단 말씀드렸습니다. 우리 미리 질문을 받았고 교수님한테 전달했고 그래서 교수님 미리 간단하게 프레젠테이션 준비했고 네. 교수님 먼저 말씀하시고 나중에 추가 질문 있으면 네. 우리 물어볼 수 있다고. 네. Если у вас будут какие-то вопросы, пожалуйста, оставляйте в комментариях. Естественно, мы потом ему зададим. Поэтому сейчас вначале он расскажет. Сегодня тема нашего эфира – аневризма, бомба замедленного действия. Поэтому, если у вас есть вопросы, пожалуйста, оставляйте в комментариях. 네, 교수님 그럼 시작하시면 됩니다. 미국 그럼 옮기시는 거 어떻게 교수님? 이걸 제가 할게요. 네, 알겠습니다. 질문 주신 거에 대해서 답은 제가 드렸고 일단
강의 내용 중에 아마 대부분의 내용은 포함이 돼 있어서 여기서 대부분 이제 질문하신 내용에 대한 답을 얻으시면 될 것 같고, 만약에 이제 조금 부족한 내용이나 그런 건 다시 뭐 빠진 질문에 대답을 해드리거나 아니면 질문을 받아서 대답해드리는 걸로 그렇게 하겠습니다. Большую часть вопросов, которые я получила от пациентов, я постарался в этой презентации осветить. Но если будут моменты, которые я пропустил, или же у вас будут дополнительные вопросы, обязательно задавайте во время эфира, я обязательно задам без проблем. 오늘 말씀드린 내용은 이제 SH라는 애니리즘 럽처에 생기는 SH라는 병에 대해서 전반적인 설명을 좀 드리도록 하겠습니다. Сегодня во время прямого эфира я хотел бы рассказать о кровоизлиянии. Оно называется субарахноидальное кровоизлияние. В простонародье это получается разрыв аневризмы. 가능하면 일반인들이 좀 이해하기 쉽게, 그렇지만 또 이렇게 메디컬 매니지먼트를 하고 에이전시를 하고 계신 분들이 조금 더 알아야 될 내용들을 더 포함해서 진행을 하도록 하겠습니다. Надеюсь, эта информация будет полезна не только обычным зрителям, но и сотрудникам, которые имеют медицинское образование. Говорят, что у меня волосы очень красиво легли, поправлю. 이제 동맥류라는 질환을 알려면 뇌의 어떤 해부학적인 구조에 대해서 좀 알아야 돼서 이거에 대해서 간단히 먼저 설명을 드리겠습니다. Для того, чтобы понять, что такое аневризма, наверное, для начала нужно будет знать, что такое, вкратце ознакомиться с анатомией головного мозга. 제일 먼저 알아야 될 게 이제 뇌를 둘러싸고 있는 구조 중에 가장 밖에 있는 건 두피고, 그 밑에 이제 가장 딱딱하게 그 다음 구조로 있는 게 이제 두개골이죠. Ну, как вы все знаете, основа, получается, это череп. Череп покрывает кожа. 두개골은 앞에서 보면은 이제 보통 크게 4개의 뼈로 구성되는데, 우리 이마 쪽에 있는 이 파란 뼈가 이제 프론탈 본이라는 뼈고요. Получается, череп состоит из 4 основных костей. Получается, первая, вот эта синенькая кость, это, получается, лобная кость. 네. 그 다음에 그리고 이제 옆에서 볼 때 프론탈 본 옆에 이제 파리에탈 본과 템포랄 본, 그리고 뒤통수 쪽에 있는 이제 오시피탈 본으로 이제 구성이 되어 있습니다. Потом идет, получается, теменная, затылочная и височная части черепа. 뇌를 가운데로 이렇게 쪽 잘라서 바닥을 보면 3개로 구분이 되어 있는데, 앞에 있는 안테리어 크라니알 포사라고 되어 있는 부분과 중간에 있는 미들 크라니알 포사, 그리고 이제 이게 뒤쪽에 있는 포스티리어 크라니알 포사라고 되어 있는데, 앞에는 이제 전두엽이 이 위에 올라가고, 이 세 군데 중에 가운데는 측두엽, 뒤쪽은 이제 우리 소뇌가 올라갑니다. Если рассмотреть, получается, череп в разрезе, он делится на переднюю черепную ямку, среднюю черепную яму и, получается, задняя черепная яма. 그리고 이제 그래서 이제 두개골을 자르고 더 안으로 들어가 볼게요. Если, предположим, дальше череп в разрезе посмотреть, то уже идет дальше головной мозг. 두개골 안쪽에는 뇌를 싸고 있는 뇌막이 있는데, 뇌막은 크게 3가지로 이렇게 나눠집니다. Дальше идет головной мозг. Оболочка состоит, получается, из 3 слоев. 가장 두꺼운 게 듀라라고 부르는 거고요. Самая толстая часть из оболочек это, получается, твердая оболочка. 두 번째가 아라크노이드. Вторая оболочка это, получается, арахноидная оболочка. 세 번째가 피아라고 부릅니다. Третья оболочка это, получается, мягкая оболочка. 이 아라크노이드라는 게 영어로는 이제 거미막처럼 생겼다, 거미줄처럼 생겼다고 하는 그런 의미를 가지고 있습니다. Арахноидная оболочка по своей структуре напоминает как паутинку, поэтому ее еще по-другому называют паутиная оболочка. 그림으로 보시면 위에 두개골이 있고, 그 다음에 듀라라는 막이 있고, 그 다음에 아라크노이드라는 막이 있고, 피아라는 막이 있어요. 이렇게 쭉 3개의 구조를 가지고 있습니다. Вот если посмотреть на эту картинку, вот как он и сказал, вначале идет череп, потом идет первая оболочка головного мозга, это твердая оболочка, потом идет паутиная оболочка и последняя мягкая оболочка. 오늘 주로 다룰 내용은 이 아라크노이드라는 막 밑에서 이루어지는 그 동맥류에 대해서 알아보려고 합니다. Сегодня основная тема нашего разговора все процессы, которые будут происходить которые происходят именно под паутинной оболочкой, то есть под вот это в арахноидной области. 듀라는 이 뇌를 싸고 있는 막 중에 가장 두껍고, 육안으로 봐도 딱 듀라라고 알 수 있을 정도로 약간 그렇게 돼 있는 그 가장 두꺼운 구조체계고요. 그 밑에 아라크노이드가 존재를 하고. Получается, вот как он и до этого говорил, вот одна из толстых, получается, первая оболочка, потом по ней находится вот эта паутинная оболочка. 가장 큰 특징은 그 아라크노이드 멤브레인 밑으로, 그 아라크노이드 막 밑으로 해서 뇌혈관, 즉 뇌동맥하고 정맥이 그쪽으로 지나다닙니다.
Получается, под паутиной оболочкой проходят основные кровеносные сосуды, то есть вены, артерии. 그래서 아까 말씀드렸던 듀라를 없애고 보면 아라크노이드 막은 마치 이 플라스틱 백이죠, 비닐봉지처럼 돼 있고요. 그 밑으로 이렇게 혈관들이 지나가는 거를 눈으로 볼 수 있을 정도가 됩니다. Если, предположим, убрать вот эту твердую оболочку, сама паутинная оболочка по структуре внешне напоминает как полиэтиленовый пакет. Если, предположим, открыть этот полиэтиленовый пакет, то под ним проходят кровеносные сосуды, то есть это вены и артерии. 그래서 아라크노이드를 제거한 쪽이 오른쪽이고 제거하지 않은 쪽이 왼쪽인데 제거하지 않은 쪽을 보면 아라크노이드 막 밑으로 해서 이렇게 뇌혈관이 다니는 걸 볼 수가 있습니다. Вот если сейчас посмотреть на фотографии, здесь получается нету арахноидной получается паутинки, а здесь она покрыта. Здесь получается вот сосудики, здесь 있는 거, 여기 없는 거, здесь нету паутинной оболочки, здесь она есть. О, 징그러워요. Не очень приятная картинка, конечно. 그래서 우리가 보는 그러니까 동맥류 파열에 생기는 SH와 ICH 즉 뇌출혈과의 가장 큰 차이는 뇌출혈은 뇌 가운데 생기기 때문에 이렇게 동그란 모양을 가지고 있는데 그 SH는 이 뇌막 사이에 있는 혈관이 터지는 거기 때문에 이 밑에 표면을 따서 출혈이 쭉 그 ICH는 이렇게 뇌 가운데 생겨서 동그란 모양을 가지고 있고 그 다음에 SH는 이렇게 뇌 혈관이 표면에 있는 혈관이 터져서 뇌 전 표면을 따라서 출혈이 쭉 퍼지는 특징, 모양이 다른 특징을 가지고 있습니다. Сейчас профессор показывает эти два снимка. Если внимательно присмотреться, смотрите, здесь получается внутримозговое кровоизлияние, дословно это получается кровоизлияние в мозг. То есть получается внутри мозга, форма совершенно другая. Здесь получается субарахноидальное кровоизлияние на поверхности мозга, и поэтому если идет кровотечение, то по поверхности мозга, то есть кровь распространяется. 그럼 두 가지 교수님, 뭐 교수님 이따 말씀하시겠지만 어떤 것도 위험해요? 둘 다 위험하고요. Я спросила, который из них опаснее, он говорит, ну в принципе оба опасны. 그래도 이제 최근에는 이제 보통 이 ICH라는 병은 고혈압 때문에 많이 생기는데 최근에는 이제 사람들이 이런 고혈압에 대한 관심이 많아져서 약을 잘 먹기 때문에 얘는 조금 생기는 빈도가 줄어들고 있어요. В последнее, чаще всего, он говорит, кровоизлияние в мозг возникает из-за гипертонии, из-за давления. Но так как в последнее время люди стали заниматься больше своим здоровьем и употребляют препараты от гипертонии, степень появления этих кровоизлияний уменьшился. 그리고 이 병은 동맥류라는 병은 사실 고혈압하고 관계없는 없이 생기는 병이기 때문에 최근에는 이 ICH보다는 이 동맥류가 훨씬 더 위험한 병입니다. Поэтому, наверное, все-таки аневризма более опасная, потому что она никак не связана с гипертонией, а абсолютно бессимптомна, поэтому здесь, наверное, более опасно. Извиняюсь, что в промежутке. 그래서 이게 다시 그림으로 모식도로 그려져 있는 건데 그리고 보시면 이 아라크노이드 멤브레인을 없앴을 때랑 이게 없는 거, 있는 거로 봤을 때 제일 큰 차이가 뭐가 있냐면 혈관도 지나가지만 이 공간에 이 아라크노이드 막 이 공간 밑으로 그 CSF라는 뇌 척수에 물이 같이 지나다니고 있는 게 제일 큰 또 특징입니다. Вот если посмотреть уже, получается, здесь картинка без паутинной оболочки, а здесь получается с паутинной оболочкой. Помните, помимо того, что тут вены и артерии, здесь еще получается спинномозговая жидкость проходит. 그래서 그 물은 이렇게 파란색으로 표시할 수가 있는데 뇌를 싸고 전체적으로 다 빙글빙글 돌아가면서 전체적으로 뇌가 이렇게 싸고 있고요. 그래서 뇌는 이 물 위에 이렇게 둥둥둥 떠 있는 구조로 되어 있습니다. Здесь на картинке получается эта спиновая жидкость в виде голубой, видите, окрашена в голубой цвет. Получается, грубо говоря, дословно его слова, головной мозг как бы окружена этой жидкостью амортизация, то есть висит среди этой жидкости, грубо говоря. 그러니까 이 공간 안에 물하고 동맥하고 정맥이 있는데 동맥에서 출혈이 생기면 이제 이 물을 타고 뇌의 전반적으로 다 피가 퍼지는 거죠. И если, предположим, какие-то изменения в стенках аорты, то есть возникает кровотечение, и по спинномозговой жидкости распространяется по всей поверхности головного мозга. 옆에서 그림 보면 이렇게 Вот, здесь сосудики 여기서 동맥이 터지면 이 공간을 타고 다 피가 퍼지는 거죠. Если, предположим, здесь проблема с аортой, получается, здесь по этой жидкости распространяется по всей поверхности головного 그래서 мозга. 병명이 이
아라크노이드 막 밑에 생기는 출혈이라고 그래서 서브 아라크노이드 헤모리지라고 부르는 거고요. Поэтому получается кровотечение, которое возникает именно под паутинной оболочкой, называется субарахноидальное кровоизлияние. 네, 그래서 이 출혈이 생겼을 때 CT를 찍으면 뇌의 전반적인 조직이 하얗게 보이는 게 CT에서 하얗게 보이는 게 출혈인데 이 출혈이 생기면 뇌의 전반적인 조직이 전부 다 하얗게 보이는 특징을 보입니다. Это получается снимок компьютерной томографии. На компьютерной томографии, если есть кровоизлияние, особенность этого снимка, оно показывается белым цветом. То есть, видите, практически вся компьютерная томография, весь снимок окрашен в белый оттенок. То есть вся поверхность. 정상인 조직과 비교해 보면 정상일 때는 원래 정상적으로 이렇게 물이 CT에서는 까맣게 보이는데 정상일 때는 까맣게 물이 보이는데 출혈이 되면 그 공간이 전부 다 피로 이렇게 차 있는 걸 볼 수 있죠. То есть получается спиновая жидкость, которая у здорового человека в виде темных окрашиваний на компьютерной томографии, если, предположим, было кровоизлияние, оно окрашивается в белую жидкость, потому что и из этой жидкости полностью распространяется по поверхности головного мозга. 그래서 제가 환자분들한테 설명을 드릴 때 어떻게 설명을 드리냐면 이렇게 비커에다 물을 타놓고 잉크를 떨어뜨리면 잉크가 결국은 물 전체로 번지는 것처럼 이 동맥류가 터지면 출혈이 여기만 되는 게 아니라 결국은 뇌에 있는 물을 타고 전부 다 퍼지는 것들을 이렇게 비커랑 비슷하다고 제가 설명을 드립니다. Поэтому профессор во время приема, когда объясняет особенность распространения вот именно кровоизлияния, объясняет, если, предположим, в стакан с водой уронить капельку чернил, видите, она полностью окрашивает весь стакан воды. То есть, если, предположим, разрыв аневризмы в этом участке, проблема не только в этом участке, а по спинномозговой жидкости она распространяется по всей поверхности головного мозга и вызывает, естественно, проблему. 그래서 결국은 이 출혈이 생기면 뇌가 전부 다 손상을 입기 때문에 위험한 거죠. То есть, получается, аневризма вызывает проблему не какого-то определенного участка головного мозга, а так как распространяется и покрывает полностью головной мозг, нарушение, получается, повреждение всего головного мозга происходит. 알겠습니다. 네. 실제 출혈이 되면 터진 데는 양이 많고 전부 다 다른 데는 적기는 하지만 보면 전부 다 출혈이 이렇게 그래서 뇌가 전부 다 빨간 걸 볼 수가 있죠. То есть получается, естественно, участок, где произошел непосредственно разрыв, он самый больше всего там кровотечения, но если посмотреть общий рисунок, то, естественно, другие участки тоже, видите, крови очень много. 그래서 그러면 이 SH를 일으키는 동맥류라는 거는 대부분 어디에 생기냐를 보면 이 그런 큰 동맥들 우리가 소위 말하는 이 뇌 바닥 쪽에 있는 큰 동맥들에 이렇게 생기거든요. 여기 보면 전뇌동맥, 중뇌동맥, 그다음에 여기는 척추동맥 이렇게 뇌 바닥 쪽에 있는 뇌로 가는 제일 큰 동맥들이 주로 많이 생깁니다. Получается, аневризмы чаще всего возникают у основания черепа, то есть в основных артериях, которые обеспечивают кровообращением именно головной мозг. 그래서 뭐 생기는 어떤 비율을 보면 전뇌동맥은 한 40% 정도에 생기고 그 다음에 경동맥은 20%, 중뇌동맥은 30%, 그 뒤쪽에 있는 후방에 있는 동맥에는 4% 정도로 대부분 앞쪽 우리 대뇌로 가는 혈관에 많이 생기는 걸 알 수 있습니다. Вот если в процентном соотношении посмотреть, 40% получается аневризм возникает именно в передней соединительной артерии, 20% где средняя мозговая артерия получается и 4% где задняя мозговая артерия. 그럼 이거 교수님 약간 좀 결관들이 좀 나눠주는 그 부위에 많이 생기는 것 같은데. 왜냐면 나눠주는 데가 직접 혈관이 나눠지기 전에 여기 많이 부딪힐 거 아니에요. 이렇게 부딪히고 옆으로 가고 부딪히고 옆으로 가니까 나눠지는 데 많이 생겨요. Вот если посмотреть на картинке, чаще всего аневризмы появляются на тех участках, где именно разветвление идет аорт. Профессор говорит, да, на самом деле так и происходит, потому что кровоток, из-за того, что скорость большая, как вы видите, сосуды из-за того большого кровотока получают большое, оказывают большое на них давление, и, соответственно, со временем происходит разрушение, изменения какие-то в сосудах. И вот только там говорили. 그래서 그러면 이런 동맥류가 왜 생기느냐? Естественно, многие люди задаются вопросы, все-таки откуда, как возникает, почему возникает аневризма? 실제로는 사실은 우리도 잘 모릅니다. 이게 На самом деле даже специалисты точного ответа не знают, почему все-таки возникает эта аневризма. 다만 아까 방금도 설명드렸지만 혈관이 약한 부분에 혈류가 이렇게 피가 부딪히면서 그 약한 부분이 부풀어서 생긴다라고만 이해를 하고 있고요. Но на самом деле сейчас только известно то, что из-за каких-то патологических изменений, получается, стенки артерий выпячиваются,
увеличиваются, и, соответственно, ну, возникает сама аневризма. 그리고 이제 지금까지 알려져 있는 원인으로는 담배를 피우시면 담배가 혈관을 약하게 해서 생긴다고 알려져 있고. Ну, есть факторы, которые, наверное, усугубляют или как бы способствуют возникновению аневризмы. Среди них это курение. 여성 호르몬이 관계가 있어서 Есть женские гормоны, которые оказывают, то есть у женщин гормоны могут оказывать влияние. 여자분이 폐경기가 되시면 갑자기 발병률이 늘어나요. Особенно у женщин после того, как начинается вот менопауза, резко риск возникновения аневризм увеличивается. 그래서 폐경기 전 나이대에서는 남자분이 더 많다가 폐경기 나이 이후부터는 여자분이 더 많아져요. Вот если брать статистику, получается в начале у мужчин больше всего в процентном соотношении вот возникновения аневризм. После того, как начинается менопауза, как ни странно, женщины выходят на лидирующие места. 그러니까 여자분 같은 경우는 폐경 이후에는 발생할 가능성이 높으니까 폐경 이후에 여자분들 한 번씩 검사를 해보시는 게 좋습니다. То есть профессор обязательно говорит, женщины, которых вот, ну, с возрастом, у кого уже менопауза началась, пожалуйста, если, то есть тут такого нет, наверное, возможности, обязательно проходите периодические обследования, именно связанные с сосудами головного мозга. 그 외에도 이제 동맥경화증이 있으면 아무래도 혈관벽이 변화가 생기니까 이렇게 뭐 동맥류가 잘 발생할 수 있고 나이가 들수록 또 잘 생깁니다. Так, у кого есть атеросклероз, потому что это изменение стенок сосудов, и у кого получается возрастные, то есть с возрастом обязательно нужно проходить обследование. 그럼 교수님 죄송해요. 한 가지 더 질문할게요. 그럼 혹시 지역마다 그런 거 있어요? 혹시 뭐 유전적인 요인도 있어요. 그러니까 예. 가족력도 있고 그 다음에 아무래도 유전이라는 거는 인종에도 차이가 조금씩은 있습니다. Я задала вопрос, есть ли территориальная особенность? Профессор говорит, вообще есть наследственная особенность и есть, конечно, такое понятие, как расовая особенность. 그럼 어떤 지역에도 혹시라도 그런 데이터가 있나요? 혹시라도 이 지역에서 더 많이 발생한다? 이제 이게 대부분 연구가 돼 있는 게 유럽 아니면은 미국 쪽 연구가 더 많고. 근데, 유럽, 미국. 예. 근데 이제 통틀어서는 보통 한 10만 명당. Есть, оказывается, такая статистика, например, что в Европе и в Америке как бы больше все-таки аневризм, то есть именно территориально, если посмотреть, что там все-таки больше. Но опять-таки берутся огромные большие, то есть группу людей 10 тысяч и больше для того, чтобы вывести статистику. Европа и Америка считаются вот, странами, где много аневризм. 다만 이 병은 전 세계적으로 모든 나라에서 다 있는 병이기 때문에 조금씩의 차이는 있다고 하더라도 어쨌든 뭐 어느 나라가 유난히 많다 이렇게 말씀드리기는 어려워요. 그래서. Но на самом деле аневризм это такое заболевание, которое встречается во всех странах, поэтому сказать, что вот только там и тут много, конечно нет, потому что в любой стране как бы оно есть. Простите, тут у вас вопрос, поэтому я задам. Через какое... тут мы просто показывали снимок, и тут вопрос поступил. Через какое время после кровоизлияния оно будет видно на КТ? 네, 이거는 바로 볼 수 있어요. Сразу он виден, да, снимки компьютерной томографии. 몇 분? 이 뇌출혈이 되면 증상이 на타나서 병원을 오시게 되거든요. 병원에 오셔서 CT를 찍으면 바로 알 수 있어요. То есть, предположим, если у вас было кровоизлияние, если вас привезли в больницу, то на компьютерной томографии сразу его видно. Так. 네, 이어서 하시면 됩니다. 감사합니다. 그러면 뇌졸다 이 말씀 안 드렸구나. 그런데 이 뇌 고혈압이 있으면 잘 생기느냐? 그렇지는 않아요. Вот чаще всего люди задают вопрос, если есть гипертония, есть ли риск возникновения аневризмы? Не всегда. 아까 말씀드렸듯이 ICH는 고혈압이 있으면 잘 생기지만 이 병은 고혈압이 있다고 잘 생기지는 않지만 다만 고혈압이 있으면 잘 터집니다. Смотрите, помните, он же говорил до этого, кровоизлияние в мозг, если есть гипертония, риск его повышается, но гипертония является одним из тех факторов, которые способствуют разрыву аневризмы. 당연히 상식적으로 생각을 해봐도 풍선처럼 부풀어 있는 혈관이 압력을 받으면 잘 터질 테니까 이건 마찬가지로 그래서 고혈압이 있으면 압력이 높아지기 때문에 잘 터집니다. Если, например, представьте, это как шарик получается. Если гипертония вызывает же повышенное давление, если постоянно надутый шарик без конца давлением, скажем так, стимулирует, раздражает, естественно, он когда-нибудь лопнет. Поэтому гипертония является одним из тех факторов, который может способствовать разрыву аневризмы. 알겠습니다. 네.
Так, еще вопрос. 혈관벽을 튼튼하게 만들 수 있는 방법이 있어요? Есть ли возможность и если как укрепить стенки сосудов? 그러니까 이 동맥류를 안 생기게 할 수 있는 방법이 있냐 하면 그거는 없어요. То есть если 동맥류 만약에 왜냐면 혈관벽이 튼튼하지 않으면 약한 부분에 동맥류가 생기는 거니까. то есть тут, наверное, вот если, например, наверное, вопрос по-другому, то есть чтобы не появилась аневризма, да, можно ли как-то укрепить стенки сосудов? Давайте так, вопрос так переделаем. Тогда, наверное, такого способа нету. 다만 Но 이 생긴 동맥류를 없애는 방법은 치료라는 방법을 통해서 없앨 수는 있지만 이거를 예방할 수 있는 방법은 없습니다. Наверное, есть способы лечения, чтобы убрать аневризму, но, к сожалению, на данный момент нету прям конкретных способов профилактики и возникновения аневризм. Так, дальше. 네, 다시 계속 진행을 할게요. 네. Так, он продолжит. 그래서 그러면 동맥류가 생기면 어떤 증상이 있는가? Если, предположим, есть аневризма, то есть ли все-таки какие-то симптомы? 아무 증상이 없습니다. Вот абсолютно никаких симптомов. 예. 자라는 동안 발견을 할 수가 없어요. 증상으로는. Аневризма, даже если она у вас есть, и она будет увеличиваться, абсолютно никаких симптомов. 정말 운이 좋으신 분들은 Если есть некоторые счастливчики, это действительно счастливые люди, 그 뇌 안에서 눈을 움직이는 신경이나 이런 데로 지나가는 부분 가까이에 동맥류가 생기신 분들이 если, предположим, аневризма возникла рядом со зрительным нервом 네, 그 신경을 누르면서 и оказывает давление на зрительный нерв, 눈에 증상이 나타나는 경우가 тогда 있어요. могут быть возникнуть проблемы, то есть со зрительным нервом. 아주 Ну, 흔하지 않아요. это очень редко 그 бывает. 증상이 나타나면 이렇게 안검하서 보여서 눈이 다 안 떠지는 증상이 Предположим, 있거나 опущение век, то есть птоз может быть. 눈이 한쪽이 안 움직여져서 이쪽은 움직이는데 이쪽은 안 움직이는 것처럼 눈이 안 움직이는 증상 같은 게 Или же 나타나서 косоглазие может появиться. Да. 이 증상이 왜 나타나는지를 검사하다가 우연하게 동맥류가 발견되시는 분이 Если, 간혹 있어요. предположим, один из таких симптомов появляется, люди, естественно, обращаются в больницу и случайно обнаруживают аневризму. 이런 게 아니면 동맥류는 사실 증상으로 발견하기는 굉장히 어렵습니다. На самом деле обнаружить аневризму тяжело, потому что чаще всего, не чаще всего, а 90% она протекает без никаких симптомов. 그래서 동맥류는 터지기 전에 예방으로 검사를 해서 머리를 검사를 해서 발견을 하는 게 최선입니다. Поэтому единственный способ обнаружить аневризму просто для профилактики периодически проходить обследование. 그럼 교수님 또 한 가지 질문할게요. Простите, я забегу вперед. 그럼 4살부터 아무 가정력 없다라고 칩시다. 가정력 없는데 언제부터 검사를 하는 것이 나을까요? Вопрос задала. С какого возраста, даже если у вас нету наследственности и нет никаких симптомов, желательно начать обследование. 아까도 잠깐 말씀드렸던 나이가 들면서 더 많이 생기기 때문에 제가 생각할 때는 40살이 넘으시면 검사를 한 번씩은 해보시는 게 좋을 것 같아요. Как я и сказал до этого, так как аневризма с возрастом риск возникновения увеличивается, то после 40 лет желательно периодически проверять, какие симптомы могут появиться. 제일 흔한 증상은 의식을 잃는 겁니다. Часто встречаемое это потеря сознания. 그래서 저희가 이때 3분의 1 법칙이라는 걸 적용을 하는데요. Среди нейрохирургов применяется теория 1/3. 동맥류가 터질 때 3분의 1은 그 자리에서 죽습니다. К сожалению, если происходит разрыв аневризмы, 1/3 пациентов у них летальный исход прямо на месте. 병원에도 못 가보고. То есть они их даже не довозят до больницы. 3분의 1은 의식을 잃고 병원에 실려 오는데요. 1/3 пациентов в бессознательном состоянии довозят до больницы. 그 중에 반은 치료를 하다가 죽습니다. Среди них 50% во время лечения, во время оказания помощи могут все-таки скончаться. 그 중에 반은 굉장히 심한 장애를 갖고 평생을 살게 됩니다. Оставшаяся часть пациентов все-таки с тяжелой инвалидностью выживают, но они должны жить с этим всю оставшуюся жизнь. 그리고 나머지 3분의 1이 정상적으로 퇴원을 해서 정상적인 삶을 살아갈 수가 있죠. И остальная 1/3 людей все-таки могут восстановиться и ведут обычный образ жизни. 그래서 평균적으로 이 동맥류가 터져서 출혈이 되면 한 사망률이 50에서 60% 정도 됩니다. Поэтому, то есть разрыв аневризмы, при разрыве аневризмы летальный исход, к сожалению, составляет 50-60% от всех случаев.
굉장히 높네요. 그래서 Очень 이 высокий. 병은 터지기 전에 발견을 하는 게 제일 좋습니다. Поэтому профессор делает акцент. Это очень важно обнаружить аневризму до ее разрыва. Пожалуйста, проходите обследование. 그럼 혹시 골든 타임이 있어요? 여기 지금 질문이 들어왔는데 네. 그 Вопрос, 골든 타임이 если, золотое время для 터지고 나서는 골든 타임이 없어요. 터지기 전에 발견하는 게 골든 Поэтому, 타임이에요. 네. наверное, после того, как произойдет разрыв аневризмы, нету понятия как золотое время, то есть важное вот это время. То есть он говорит, до того, как произойдет разрыв 왜냐하면 аневризмы. 터지는 순간 이렇게 3분의 1 법칙으로 대부분의 사람의 어떤 그런 생사가 결정이 돼버리기 때문에 터지기 전에 발견하는 게 최선입니다. Потому что, когда происходит разрыв аневризмы, к сожалению, несколько важных вот этих секунд решает, будет жить человек или не будет жить. 그리고 이제 이 병원에 가끔 의식이 깨서 오시는 분이 있어요. 그 의식을 잃지 않고 병원에 오시는 분들이 있는데 Среди пациентов чаще есть люди, которые приезжают в больницу в сознании. 이분들은 대부분 두통을 갖고 Большая часть 오시거든요. пациентов говорят, что у них очень сильная головная 그 боль. 정말 운이 좋은 거죠. То есть это действительно люди, которым повезло. 뇌출혈이 생겼는데 의식을 잃지 않고 두통만 갖고 오는 То 거죠. есть, несмотря на то, что был разрыв аневризмы, они в сознании, и у них просто, скажем так, головная боль. 이 두통의 특징은 Особенность этой головной боли. 자기가 평생 겪어본 두통 중에 가장 심한 두통을 겪었다라고 Они 얘기합니다. описывают это как самая нестерпимая боль, которую они испытывали за всю свою жизнь. 그래서 번개를 맞은 것 같은 두통이라고 해서 썬더크랩 헤데이크라고 То 부르고요. есть, дословно, как это был удар молнии, они говорят. Настолько это была сильная боль. 네, 그래서 이게 가장 터졌을 때 살아있는 사람이 겪을 수 있는 가장 큰 이제 증상인 거죠. То есть, получается, человек, у которого был разрыв аневризмы, вот самый часто встречаемый симптом – сильная, нестерпимая головная боль. 그리고 이제 만약에 이 증상이 아까 말씀대로 없다고 했으니까 만약에 증상이 없지만 그 터지기 전에 발견했다고 하면 그분은 굉장히 운이 좋으신 거예요. Да, вот если, предположим, все-таки вы обнаружили аневризму, она у вас еще не разорвалась, скажем, то есть, естественно, вы один из тех счастливчиков. 왜냐하면 치료만 잘하면 그냥 정상일 때랑 똑같이 지내실 수가 있는 거거든요. Потому что если провести вовремя лечение, вы можете вести обычный образ жизни. 그래서 이걸 그러면 어떻게 발견하는지를 말씀을 드리면 Теперь он вам расскажет, как можно обнаружить. 이 머리는 두개골이라는 딱딱한 구조에 갇혀 있기 때문에 뭐 두드려 본다든지 만져본다든지 청진기를 대는 걸로는 안에 진찰을 할 수가 없습니다. Естественно, так как головной мозг находится внутри черепа, не постучишь, как бы не послушаешь и не проверишь такими примитивными, скажем, методами. 의사들도 결국은 MRI나 CT 같은 검사를 통해서만 동맥류를 발견할 수가 있는데 Поэтому врачи, естественно, используют специальное обследование, это компьютерная томография и МРТ, получается, сосудов кровеносных. 중요한 것은 여러분들도 많이 보셨겠지만 그냥 MRI, 그냥 CT로는 발견이 안 되고 MRA라는 혈관 조영술이 들어간 MRI, 그 다음에 CT NGO라는 혈관 조영술이 들어간 CT로만 발견을 할 수가 있습니다. То есть это специальное, получается, необычное, то есть не те компьютерные томографии, не то МРТ, которое часто делается, специальная, получается, МР-ангиография и КТ-ангиография, которая используется именно для сосудов головного мозга. 그리고 그런 검사들을 통해서 만약에 동맥류가 발견이 되게 되면 그 다음 가장 중요한 검사는 우리가 일반적으로 하는 엔지오그래피가 가장 중요한 검사입니다. Если, предположим, по компьютерной томографии, по МРТ все-таки вам поставили ангиографию, для подтверждения обязательно нужно проводить ангиографию, потому что по нему еще решается дальнейший вид лечения. 왜냐하면 아까 말씀드린 대로 MRI, MRA를 통해서 동맥류를 발견하게 되면 저희가 이제 그냥 엔지오그래피를 하는데 이 엔지오그래피로 실제로 병이 있는지 확진을 하고요. 그 다음에 어떻게 치료할지 아니면 너무 작으니까 지켜볼지 나중에 치료할지도 이 엔지오그래피로 결정을 하고 그럼 이거를 개두술 우리가 머리를 열고 하는 개두술을 할 건지 아니면 우리 그냥 시술을 해서 할 건지도 이 엔지오그래피로 결정하기 때문에 일단 이런 MRI나 CT로 발견을 하게 되면 엔지오그래피를 하는 게 굉장히 중요합니다. То есть помимо МРТ и КТ, вот ангиографии он говорит, обязательно важна вот эта ангиография сосудов головного мозга, потому что для того, чтобы подтвердить, действительно ли ангиография, в каком участке, в каком месте находится, по нему решается, нужно ли оперативное лечение или можно просто понаблюдать. И по нему решается, какое, открытая операция или закрытая.
그래서 본국에서 만약에 이제 CT나 MRI로 이런 동맥류가 의심이 되시면 한국에 오셔서 엔지오그라피를 하고 이거를 통해서 다음 치료를 이 병이 맞는지 치료를 할지 치료를 하면 어떻게 할지를 결정할 수가 있는 거죠. То есть, если, предположим, у вас по месту жительства вы сделали компьютерную томографию, ангиографию или по МРТ вам ставят диагноз аневризму, он как специалист говорит, вы можете приехать в Корею, где он вам проведет ангиографию, подтвердит, действительно ли это аневризма, и уже сможет как специалист предложить вам или же эндоваскулярное лечение, или же открытую операцию. 엔지오그라피 기계는 이렇게 생겼습니다. Аппарат, который используется для ангиографии, при ангиографии выглядит вот так. 특히 이 기계는 이 머리 뇌동맥류를 수술하는 머리에 엔지오그라피에 특화되어 있는 스페셜한 기계거든요. То есть это определенный специальный аппарат, который используется при ангиографии. 두 가지가 특이한데 Вот две особенности. 이 노란 원하고 빨간 원입니다. Вот он, видите, желтыми кругляшками обвел. 일반적인 엔지오그라피 우리 배나 폐 이런 다른 장기들을 사용하는 거는 이 기계가 하나뿐이 없는데 머리는 두 개를 사용합니다. Вот если, предположим, используется при ангиографии, например, легкого и так далее, то только один, говорит, здесь, говорит, видите, говорит, два. 이 두 개를 동시에 사용해서 앞과 옆에서 동시에 촬영을 해야 정확하게 확인을 할 수가 있고 실제로 시술을 할 때도 이거를 사용을 하는 게 꼭 필요합니다. 그래서 Два аппарата, две панели аппарата рентгена позволяют одновременно делать два снимка, получается, среди 3D도 가능하고 получается, как 3D снимок получается, одновременно можно будет снимать, то есть полный снимок головы получается. 그래서 머리에 관계된 뇌혈관 질환을 검사를 하거나 치료를 할 때는 이 두 개가 있는 기계를 사용하기 때문에 이걸 따로 사용을 합니다. 그러니까 머리 하는 데만. 그러니까 이 기계는. То есть, получается, этот аппарат применяется только именно при ангиографии сосудов головного мозга. 그리고 그 영상을 띄울 수 있는 모니터가 최소한 6개 이상은 있어야 됩니다. Естественно, монитор, на который выводят эти снимки, он говорит, хотя бы минимум должно быть 6 вот этих мониторов. 그 얘기는 뭐냐면 Почему, говорит, это важно? 머리를 치료할 때는 여러 개의 영상을 동시에 보면서 촬영해야 될 정도 그런 복잡함이 있다는 거죠. На самом деле головной мозг, говорит, и по структуре, говорит, и сами снимки, то есть должны быть выведены несколько кадров. 그래서 병원마다 차이는 있어서 이게 하나인 기계를 가지고 하시는 데도 있기는 한데 머리에 관계된 혈관 치료를 할 때는 가능하면 이런 장비를 갖춘 데서 하시는 게 좋습니다. Конечно, клиники разные, у каждого свое оборудование, но, говорит, минимально, то есть место, где вы проводите процедуру по лечению аневризмы, обязательно должно иметь это оборудование, потому что головной мозг это, как бы, любой орган важен, но головной мозг особенно важен. 네, 질문이 하나 들어와서. 동맥류 생기는 이유가 아까 얘기하지 않았을까요? 이따가 일단 이거 나중에 합시다. 아까 없다라고 했는데. 자, 그러면 동맥류는 어떻게 치료하는가? Так, как проводится все-таки лечение аневризмы? 크게 개두술을 해서 이렇게 집게를 찍어주는 클리핑 수술하고 아까 봤던 엔지오그라피 그 기계를 이용해서 그 동맥류에다가 코일을 채워주는 코일링 두 가지로 나눠집니다. Получается, лечение проводится двумя видами операций. Это трепанация черепа, когда проводится клипирование аневризмы, и эндоваскулярное, когда койлинг получается специальными проволочно эмболизируется сосуд. 클리핑이라는 거는 이런 그 현미경을 이용해서 Используется специальный микроскоп. 머리를 열고 делается трепанация черепа. 직접 이렇게 뇌를 벌린 다음에 들어가서 동맥류에다가 집게를 물어주는 수술이고요. Специальный, получается, клипы фиксируют вот аневризму, зажимает. 이렇게 보다시피 이런 식으로. Вот если вам сейчас видно вот. 그런 식으로 들어가서 동맥류에다가 클립을 하는 수술이고요. 그래서 이거는 이제 머리를 열어야 되는 거죠. То есть, к сожалению, это открытая операция. 보시면 이렇게 지금 동맥류에다가 이렇게 클립을 문 거고요, 이게. Аневризма, получается, обхватывается так клипсами. 그리고 코일링이라는 거는 이 대퇴부에 있는 데부터 관을 머리까지 올려서 동맥류에다가 코일을 채워 넣어서 피가 안 가게, 터지지 않게 하는 수술입니다. Койлинг, получается, это специальная процедура, когда через бедренную артерию вводятся специальные спиральки, которые забивают аневризму и останавливают кровоток. 그래서 보시면 이런 식으로 코일을 채워서
안 터지게 막는 거죠. чтобы не было разрыва аневризмы. 밑에 있는 그림 보면 이건 Вот 실제로 한 거고요. Вот если сейчас посмотреть, говорит, 여기가 동맥류. вот здесь получается сама аневризма. 여기다가 이렇게 코일을 넣어서 감는 겁니다. 안에다 돌돌돌돌. Видите, здесь получается специально заворачивается вот эта спиралька. 그래서 이렇게 감아서 피가 보시면 검은색이 이제 피가 흐르는 뇌 혈관인데 정상 혈관이고 동맥류에는 피가 안 차는 걸 볼 수 있죠. Вот если посмотреть, видите, кровоток идет, полностью здесь аневризма закрыта, и кровоток просто дальше идет к сосуду, то есть туда не попадает кровоток. 그래서 실제로 보면 Вот если снимки посмотреть, 수술하기 전에는 이렇게 동맥류가 보이는데 вот 수술하고 если 나면 до операции здесь была аневризма, после 코일을 하고 난 다음에 операции 없어지는 거죠. ее и не видно. 그럼 동맥류는 어떤 치료가 더 좋은가? 머리를 열고 하는 개두술이 좋은가? 아니면은 코일이 더 좋은가? 이런 의문이 생길 수가 있죠. 그리고 Конечно, сразу возникает вопрос, так что лучше, клипирование или койлинг процедура? 그리고 우리가 상식적으로 생각할 때 머리를 여는 거 굉장히 위험하다고 생각하니까 코일이 그럼 더 안전한 게 아닌가? Естественно, многие люди сразу думают, конечно, трепанация черепа, это же нежелательно, столько может быть последствий. Естественно, все думают сразу. Наверное, эндоваскулярная, через бедренную артерию самый безопасный способ. 하지만 서로 다 장단점이 있어요. Но, естественно, у каждой процедуры есть свои достоинства и недостатки. 머리- Преимущества, простите. 뭐 개두술 같은 경우에는 직접 동맥류를 눈으로 보고 하는 거기 때문에 이게 만약에 거기다 집게를 물고 나면 재발을 잘 안 합니다. Вот достоинство получается трепанации, так как все-таки есть прямой доступ, непосредственно видишь аневризму, низкая вероятность того, что потребуется повторная 그리고 процедура. 만약에 операция. 수술을 하다가 문제가 생겨도 눈앞에 보이기 때문에 이렇게 처리를 하기가 좋아요. Так как во время операции ты сразу видишь вот рабочее поле перед глазами, если, предположим, какие-то осложнения, сразу на месте можно это все решить. 예. 다만 수술을 해서 머리를 열었기 때문에 상처가 났는데 시간이 오래 걸리고 거기에 감염이 된다든지 이런 수술 후 합병증이 생길 가능성이 코일보다는 높습니다. Естественно, так как все-таки это была открытая операция, по сравнению с эмболизацией, все-таки восстановительный период, риск инфекции или каких-то осложнений, связанных с открытой операцией, чуть выше, чем у этой процедуры. 근데 코일 같은 경우에는 엑스레이를 통해서 보는 거라 직접 보는 게 아니라 화면을 보고 수술을 하는 거예요. Получается, коллинг процедура это все-таки помните, на монитор выводятся снимки, это не прямой доступ, все получается через монитор, через рентген. 그리고 개두술보다는 클립 수술보다는 재발률이 좀 더 높습니다. По сравнению, получается, с трепанацией черепа, риск того, что опять может повториться, потребуется повторная процедура, чуть выше. 그리고 가끔 시술을 하다가 문제가 발생했을 때 결국은 해결을 못하고 개두술을 해야 되는 경우가 생길 수도 있어요. Иногда бывает, что во время процедуры бывают какие-то неожиданные моменты, что требуется все-таки трепанация черепа. 그래서 항상 코일 수술이 클립 수술보다 항상 좋은 거는 아닙니다. То есть имейте в виду, когда специалист предлагает ту или иную операцию, это не значит, что, то есть доверьтесь ему, то есть не всегда койлинг, эндоваскулярная процедура может быть лучше трепанации черепа. Объясните. 네. 그래서 보면 여기도 보면은 완벽하게 막아지는 확률도 이 클립을 하면은 완벽하게 막아지는데 코일은 완벽하게 막아지지가 않는다는 거죠. Ну, то есть здесь получается, насколько полностью перекроется. Предположим, если хирургическое клипирование практически 100%, здесь все-таки вероятность того, что частично не закроется, есть. 아무리 열심히 동맥류 안에다가 코일을 빡빡하게 넣어도 빼곡하게 채워도 실제로 계산을 해보면 전체 볼륨, 전체 면적의 30%뿐이 채워지지가 않습니다. Несмотря на то, что они полностью стараются вот это пространство аневризмы забить этими спиральками, на самом деле 30% может остаться незабитым вот этой проволочкой. 그러다 보니까 처음에 했을 때 완벽하게 처음 수술을 해서 안 막아지는 확률이 개두술은 5.2%인데 비해서 코일 수술은 많게는 40%까지도 보고. Ну вот если, например, посмотреть вот заполнение, вот смотрите, если открытая операция 5,2%, а получается в случае с койлингом может около 40%. Но это не всегда, но такие статистические данные. 그러다 보니까 재발률도 높고 재수술을 하는 경우. Процент соотношений у процедуры эндоваскулярной чуть выше. 그러면 수술을 하는 게 더 좋냐? Тогда может опять возникнуть вопрос, так все-таки получается трепанация черепа это лучше? 근데 실제로 현재 모든 이 신경외과 치료에서 동맥류를 치료할 때는 코일이 훨씬 더 많거든요. Но на самом деле на практике всегда стараются применить койлинг, то есть эндоваскулярный метод лечения. 왜냐하면 Почему? 환자분들이 원하지를 않으세요.
왜요? 머리를 여는 거에 대해서 너무 부담감이 많아요. Потому что пациенты, когда говорят слово трепанация черепа, открытая операция, все начинают бояться и, естественно, хотят более такие, ну, более безопасные, на их взгляд, методы лечения. 머리에 흉터도 남고, Во-первых, шрам остается, 그 다음에 회복하는데 시간도 많이 восстановительный 걸리고, период более 그리고 длительный. 왠지 모르게 머리를 연다는 거에 대한 생각이 공포감이 심합니다. Ну, во-первых, страх, потому что, ну, вот операция, вот как бы открытие, ну, как бы дырка в голове и так далее, простите за такое выражение, но все 그래서 так пугают. 실제로 저희 병원에서도 한 80대 20 정도로 코일을 훨씬 많이 합니다. Вот в нашей клинике, получается, 80% пациентов все-таки делают койлинг, то есть эндоваскулярные процедуры, закрытые, малоинвазивные, а 20% делают трепанацию черепа. 결국은 내 머리를 열지 말라는 거죠. То есть, получается, пациенты все-таки говорят, пожалуйста, только не мою голову открывайте. 그렇고 왜냐면 보시면 Вот, 코일 смотрите. 수술할 때는 여기 요만큼만 자국이 있으면 치료가 되는데 Вот как он и говорил, небольшой прокол в бедренной артерии, и этим все заканчивается. 머리를 열면 이만큼 상처가 나거든요. А если, предположим, все-таки трепанация, то увидите такой разрез, ну, шрам, простите. 그러니까 이거는 2번 수술을 해도 이만큼 상처가 Тут 나니까 даже если 2 раза сделают, видите, такой небольшой 재발을 прокол 해서 будет. 똑같이 또 수술을 해도 Если даже будет, предположим, рецидив, повтор, то опять небольшой прокол, и в принципе он не виден. 환자분이 느끼는 부담감이 좀 적으신 거죠. Естественно, пациенты испытывают меньше стресса и как бы из-за этого. 그리고 이제 지금 이제 이거는 코일을 할 때 어떻게 하는지 모식도로 간단한 그림으로 설명을 한 거거든요. Вот он хотел показать вообще, как происходит эта процедура. 네, 이렇게 해서 머리 있는 혈관까지 피부로부터 관을 쭉 올려서 Под кожей, получается, проводится специальный 관을 МРТ. 넣어놓고 코일을 집어넣어서 여기까지 보내는 거죠. Получается, вот проходит туда спиралька. 이런 기구들이 좋아져서 С каждым годом 예, аппаратура, которая 예, используется, 요즘은 환자분도 많이 요구를 하고 의사분들도 많이 적응을 해서 요즘은 더 이렇게 좀 많이 선호를 환자분도 선호하고 의사들도 이렇게 코일링을 많이 더 선호하는 편이죠. с каждым годом, получается, и методика, и оборудование, которое используется при койлинг процедуре, улучшается, соответственно, и пациенты больше идут на эти процедуры, и сами врачи нейрохирургии любят эти процедуры. 옛날에는 이렇게 코일로만 못하는 경우들이 있었거든요. 그냥 코일만 해서는 못하는 경우들이 있었는데 이렇게 풍선 같은 거에 보조를 받든지 스텐트를 보조를 받든지 이런 새로운 기구들이 많이 개발이 돼서 이제 코일 갖고 해결을 못하던 것들을 코일 갖고 해결을 할 수가 있게 된 거죠. Раньше, говорит, например, не только койлинг, а использовали баллоны и стенты, потому что только койлингом не могли, 그럼 이제는 코일링만 가지고 다 하는 거죠. 그러니까 아까도 말씀드렸듯이 대부분의 거는 코일링으로 가능해진 거죠. То есть получается сейчас настолько улучшение, что только койлингом можно добиться лучших успехов. А раньше говорили, для того, чтобы лечить аневризму, использовали баллоны, использовали стенты. Сейчас настолько улучшение. 그래서 옛날에는 의사들도 머리를 여는 거를 먼저 고민을 하고 그 머리를 먼저 여는 거를 먼저 생각을 하고 그 다음을 코일링을 생각을 했다면 지금은 코일링을 먼저 할지 고민을 하고 그게 안 되면 머리를 여는 거를 고민을 하는 그렇게 바뀌었어요. Сейчас, например, 죄송해요, 좀 못 들었는데 이거 집중하려고. 그러니까 옛날에는 의사들도 머리를 먼저 열고 클립을 생각을 하고 그 다음에 코일을 생각을 했다면 요즘은 코일을 먼저 할 거를 생각을 하고 그게 안 되면 머리를 여는 걸 생각을 하는 거예요. Сейчас, получается, видите, у врачей уже позиция поменялась. Вначале они все-таки думают про эндоваскулярную систему, виды лечения. Если, предположим, оно, предположим, в этом случае не подходит, то тогда уже они, как запасной вариант, все-таки оставляют трепанацию черепа. 그리고 최근에는 이 플로우 다이버터 스텐트라는 스텐트가 개발이 돼서 코일을 넣지 않고 스텐트만 이렇게 깔아놓으면 일로 피가 안 가가지고 정상인 혈관으로는 피가 가고 비정상인 동맥류로는 피가 안 가게 해서 치료하는 방법이 개발이 돼서 많이 이용을 하고 있습니다. Сейчас появился новый вид стента, получается, который, видите, полностью изолирует аневризм, и туда кровопоток не идет. 그래요? 예, 보시다시피 이렇게 Вот 큰 если 동맥류가 посмотреть, 있는데 видите, здесь на картинке большая 스텐트만 аневризма. 하나 깔아놓으면 이렇게 정상 혈관처럼 바뀝니다. Видите, как обычный сосуд, кровоток идет. 네. 그럼 여기는 원래 여기 이게 동맥류가 있었는데 없어진 거예요. Здесь, 정상 по идее, 혈관만 남은 거예요.
Здесь, видите, по идее была аневризма, здесь ее не видно. Получается, полностью она изолирована, кровоток идет и обычный сосуд получается. 요즘은 이게 개발이 돼서 많이 사용을 합니다. Это получается новый, один из новых видов сосудов. Нам тут Клара уже кричит, что у нас 50 минут. 그래서 이거는 이제 뭐 실제로 수술하는 장면인데 이거는 Это 뭐 снимки, 예, которые вот 이쪽에 동맥류가 있고 его пациенты, получается, вот как он проводит лечение. 이제 3차원으로 만들면 이렇게 보이고요. Вот если посмотреть 3D 여기다가 снимок, 코일을 채워서 вот если, например, спиральками, 이렇게 꽉 채우면 수술이 잘 마무리가 되는 거죠. получается процедура, если проходит успешно. 네. 그래서 그러면 치료를 하고 나서 어떻게 하느냐? 동맥류 После того, как, например, проводится лечение, 코일 색전술을 했을 какое 경우 наблюдение нужно? 네. После колинг лечения. 보통 마취 합병증이 없으면 3, 4일이면 퇴원하실 수 있어요. Получается, через 3-4 дня выписка со стационара идет. 그리고 코일은 새덩어리이기 때문에 엑스레이에도 보이거든요. Смотрите, так как это спиральки металлические, получается, их видно на рентгене, поэтому нужно будет наблюдение. 그래서 엑스레이만 찍어도 모양이 변하는 걸 볼 수가 있어서 뭐 엑스레이로 일단은 검사를 정기적으로 합니다. Как здесь написано, каждый месяц 3-6 нужно будет проводить рентген, чтобы наблюдать, нет ли изменений в форме. 네, 보통 저는 6개월 될 때 MRA를 찍어서 저 재개통이니까 재발을 했는지 확인을 하고요. Через полгода он проводит специальное МРА для того, чтобы посмотреть, нет ли изменений. 1년 때는 다시 엔지오그래피를 해서 더 정확하게도 한 번 더 확인을 합니다. Через год после проведенного лечения обязательно желательно сделать все-таки ангиографию. 만약에 이제 여기서 수술을 하시고 본국으로 돌아가신 분이 있다 그러면 6개월 될 때 그쪽에서 MRI를 찍어서 보내주시면 제가 확인을 할 수도 있는 거죠. Например, в случае с иностранными пациентами, я как делаю, говорит, по возвращению на родину через полгода я прошу, чтобы они отправили МРА, получается, сосудов головного мозга, и потом уже даю инструкции, как дальше делать. 그래서 이런 식으로 코일을 하면 뭐 관리를 할 수가 있고요. То есть, получается, койлинг лечение, вот эндоваскулярное, вот такое наблюдение требуется. 네. Так, у нас получается 55 минут. Просто у нашего инстаграма есть такая привычка автоматически выкидывать нас из эфира. Если невозможно сразу провести операцию, есть ли возможное лечение? 안타깝게도 뇌동맥류는 시술이나 수술이 아니면 방법이 없어요. К сожалению, аневризма это один из таких видов лечения. Если невозможна операция, то таблетированное, медикаментозное лечение невозможно. 약으로 어떻게 할 수 있는 То 방법이 есть 전혀 없습니다. медикаментами невозможно лечить. Какие могут быть осложнения после лечения аневризмы? 부작용이 있는지. 부작용이? 그러니까 이 시술 자체 수술이 됐던 시술이 됐건 코일이 됐던 클립이 됐던 다 그거의 자체 갖고 있는 부작용들이 있어요. То есть какие-то незначительные осложнения могут быть 네. после процедуры и после операции. 수술 Да. 같은 경우에는 감염이라든지 Помните, он же говорил, инфекционирование 피가 может быть, 보인다든지 или 문제가 там 있고요. вступление крови и так далее. 코일 같은 경우에는 После 혈관이 эндоваскулярной 막힐 수가 коли- 있어요. 시술 중에. может во время процедуры быть 그런 게 то 제일 есть 큰 합병증입니다. забиться, осложнение может быть забиться сосуд. Так. К сожалению, время нашего эфира подходит к концу. Простите, просто у нас в прошлый раз был казус, нас просто выбило, получается, с прямого эфира, поэтому я хотела дать возможность, чтобы он сказал всем до свидания. 교수님, 오늘 어떠셨어요? 예, 오늘 좀 도움이 조금이라도 됐으면 좋겠고요. Надеюсь, вам понравился наш сегодняшний эфир, и надеюсь, он вам принес пользу. 머리 검사가 고가 검사에서 많이들 못 하시는 게 현실이기 때문에 막 그런 것들을 좀 이런 병이 무섭다는 걸 생각해서 다들 그래도 한 번씩은 검사를 해보시고 이 병을 꼭 치료하셔서 건강하게 지내셨으면 좋겠습니다. Вы знаете, многие люди избегают обследований, связанных с головным мозгом и сосудами головного мозга, потому что это дорогое обследование. Но, надеюсь, я вам смог донести на самом деле, что это опасное заболевание, и никакие деньги не стоят вашего здоровья. И не забывайте периодически делать обследования. С любовью, заботой, Сунчжуня. Надеюсь, наш сегодняшний эфир принес вам пользу. Любите себя и проводите обследования. То есть ваше здоровье стоит гораздо большего. До свидания. 기다려요.